Mikhail Yurevich Lermontov, umirающий гладиатор, ликует буни Рим, торжественно гремит рукоплесканьями широкая арена, а он, пронзненный в грудь, безмолвно он лежит в прарой крови, скользят его колена. И молит жалости напрасно мутный взор. Надменный временщик и льстец сенатор его веншают похвалой победу и позор. Что знать им и толпе сражений гладиатор? Он презрен и забит. Освещанный актер. И кровь его течет. Последние мгновения мелькают, близок час. Вот луч воображения сверкнул в его дух. Пред ним шумит Дунай, и родина цветет. Свободный жизни край. Он видит круг семи, оставленный для брани. Отца простершего немеющие длани. Зовучего к себе опору тряхлых дней. Детей играющих во влюбленьях дети. Все ждут его назад, с Людобричево и славой. Напрасно, жалкий раб, он пал, как зверь лесной. Бесчувственной толпы, мнучную забавой. Прости, развратный Рим, прости, о край родной.